Вы лучше посмотрите, как у вас бусифицируют в Украине. У нас нет такого понятия бусификация. Это нарратив ваш пропа вашей пропаганды. Да, вы что? Которые, да, вы пытаетесь украинские... манипулировать. Вы создали нам эти проблемы, а сейчас пытаетесь нас еще в чем-то обвинить. До 22 -го года у нас были, До воли, года у нас были такие проблемы. Братьев и так далее, забирают Правильно, лучше, лучше идти воевать, чем жить с вами. Ясно? Да, правильно. Нарушник а хочет окопах, с что? вами жить, поэтому убирайтесь во свои яси, что не ясно? А что же вы не в а? Убирайтесь в окопе, форсик, домой! Пирасы, потому что, слушайте, что эта война вам даст? Вы ничего не можете сделать. Три с половиной года прошло, ваши цели не достигнуты, и они не будут достигнуты. Только ваш э, геостротех э, да, многоходовочку даст, да, сделал, увеличил э, границы э, на, которых он собирался уменьшить, но что-то они увеличились, да? Просрал вы Черноморский флот, просрал газовый нефтяной рынок, опустошил газон государственную, фонд благосостояния национального и много еще чего. У вас на грани тысячи предприятий банкротства, у вас много чего происходит в вашей стране, да? Но вы этого ну, не знаете. Вы, вы рассказывайте нам а о том, вы подождите как... Подождите, еще. а вы видели, как вы обращаются с вашими военными, которые отказываются идти на штурм, э, как с ними и обращаются, вы видели? Никак не обращаются. А почему? Почему вы не хотите это знать или... А вы хотите это знать или видеть? Потому что наши военные, контрактники, которые идут, они нормально идут на штурм. И утилизируют украинцев. На штурм это значит, нацисты. они идут на пулеметы украинские. Их ждут. Вы это понимаете или нет? Нет, их сначала бомбят ракеты. Нет, и их ждут. Их ждут. Никого вы там толком не можете разбомбить. Вы три с половиной года бомбите, что-то никак не разбомбили. Вы только бомбите бы... мирные города. Города разбомбили, да. Но украинская армия была и есть. И будет. Ну, скоро, скоро ее не будет. Сколько еще вам лет надо? Да, нам не важно, сколько лет. А вам не, не важно? Вы сколько... готовы воевать вечно? Вы загуглите, сколько процентов территории Украины теперь под контролем Российской Федерации? И Просто что загугли. дальше? И что дальше? У вас, э, у вас на своей а территории вон, смотрите, пожары, наводнения, некому спасать людей, люди сами своих со своими проблемами. В Донецке нет воды, у пакетики какают люди. А вы хотите еще больше территории, чтобы и мы также жили без воды, да? Чтобы мы тоже пакетики какали, чтобы у нас вы был пожар наводнение, а Путину было не до нас. Да? Вы побольше смотрите украинское телевидение. Какое украинское смотрите? телевидение? В Донецке воду Ваша провели. Украинская. В Донецке воду провели, конечно, провели откуда? Почитайте. А Виксарев, который ждал, который ждал Почитайте. Россию и очень ее любил. Сейчас рассказывает о том, что происходит в Донецке. И очень-очень расстроен. Говорит, да, вот. город рос был, а сейчас город говна в пакетиках. Вот ваш сказал? русский мир. От чего вы освободить такого кого хотите? Вы побольше Гордона смотрите. А при чем Он тут недавно. Гордон? При чем тут Гордон? Гордон это уфили. ютубер, это журналист, это стример. Он может говорить все, что угодно. Это неофициальная информация. Это ваш официальный канал-журналист. Какой официальный? Какой официальный? Это блогер, стример, блогер. Какой официальный? Какую должность занимает у нас э, в нашей власти? Это журналист ваш официальный. Ну и какой он, он занимает должность? Журналист у нас свободная пресса, Что хочет, то и говорит. Ну так дальше. А вы этому верите? Нет, Вам говорят, я Гордона хочет, не а вы слушаю. Вы у меня есть есть кого слушать, не переживайте. И зачем он мне слушать, слушать если есть официальная информация, ее можно прочитать в любой момент. Конечно, по вашей официальной информации у вас всего погибло 60 тысяч человек за эти Я три сама года. могу кому хочешь и что хочешь рассказать. Мне не надо никого. Сколько по вашей официальной информации погибло украинцев? Сколько не погибло, все погибли как герои за родину. Сколько наших вот гибнет, мы видим, мы видим, мы их хороним, мы их видим. Я спрашиваю про цифру. Вам зачем а наша цифра? Вам зачем ну. наша цифра? Вы испытываете удовольствие от того, что вы убиваете и считаете свои жертвы? Вы что, маньяк? Вы задумаетесь? Кто украинцев посмотрите. убивает, которых вы считаете сейчас собрались, убитых? А вы, а вы убиваете детей. Кто убитых украинцев хочет считать? Кто их убил? Да вы даже свои трупы не забираете. Даже своих погибших. Не а забираете. вы своих забрали уже? Так вы-то не забираете. Вы Вам своих забрали передали. Мы всех забираем, а вы всех отдавайте. Вы ж не отдаете. Вы зачем в плену держали людей по три года, которых с Мариуполя да. еще. Цивильных. Вон человек, человек, 70, самый старший. вот. тысяч человек. Самый старший на Живых Живые отдайте, Живые! Неделю не Живы забирали. Живых не Сколько Зеленский просил. Давайте обменяем всех на всех. Нахрена мы кормим ваших? А кто такой Зеленский? Наш президент, которого уважают Там во что? всем мире. Которому руку Он жмут, аплодируют стоя. А кто такой Путин? А кто такой Путин? свою. Кто такой Путин? Конституцию свою почитайте. Кто такой Путин? Почитайте. Лузер? Который просрал это все, это что президент. мог просрать. Сейчас э сидит в бункере и шрет чемодан. Этот Путин? Хорошо. А Но он, он вообще так, живой? Может, это не И Путин, не Путин так, вы не думали? Не да, да, живых вы не отдайте да, всех вы нам. Отдайте всех живых. Зачем вы их держите по три года? Журналистку с Херсона зачем убили? Забирайте. Забирайте. Журналистку с Херсона зачем убили? Зачем, э, зачем вы издеваетесь над нашими пленами, разными пытками зашренными? Вы что, сумасшедшие а там вы... все шоли? А зачем вы пятилетнего ребенка убили на пляже? Какого? Где? Пятилетнего ребенка на пляже в Курской области. Мы убили, похитайте, точно? Похитайте. А может это ваша криворукая ПВО сбила наш, -а -а. нашу ракету над пляжем? Нет, не так бы было. Не так было. Если бы упала ракета, то убило бы намного больше, ни одного. Это осколки. Осколки попали ракеты. в ребенка. А что ребенок там делал ночью? У вас ракеты. Что нет. ребенок на пляже ночью делал? Это был день. Это была ночь. Это была ночь. Ты, больная, что ты больной. Это ты ты день. даже не знаешь, что это была ночь. Это, это было 12 был часов ночи приблизительно. Это что там что? ребенок ага. делал, пятилетний? это Что? Забрались? Не знаете уже, что придумать. Ой, Мы на пляже, головы, у нас ракеты, у нас ракеты, они для нас Какие очень ракеты? и очень драгоценные, потому что у нас их нету. Понимаешь, это или нет? нету. Поэтому, если мы запускаем, то мы бьем только по военным объектам, чтобы вы не смогли нас потом этими ракетами или еще. Да, вот, например, самолеты, да? Вы видели бомбардировщики? Какие у вас самолеты есть? Операцию мы паутина провели. Вы видели, как горели ваши бомбардировщики? Хоть один человек вы там фуру, пострадал вы фуру мирный. Взорвали на Крымском мосту. Вы Хоть один человек мирный пострадал при этой операции? Нет, не пострадал. Один водитель, вы которого вы сами придушили. Государство. Вы российское государство, и мы вас Кто это признал? Него. Мы. А вы Нам кто такие? Вы оккупанты. Вы сами являетесь террористами и фашистами. Это С 14 -го года. Бендера, чей герой Шухевич? Ваш. Уже Фрезом. на Биндеру перешел. Все, бедный, вспомнил. Ну, давай. Может, тебе напомнить? А это герой. Давай с само начало. Давай, бендера, а давай. Это Майдан, герой. распятый мальчик, аллея ангелов. Пляж Дугрес, да, да, да. э, Майдан. Э, на Майдане скакали. Печеньки, за печеньки продали. <сحيح> <сحيح> да. Украину. Это, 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 ну, ты все позабыл, я тебе уже напоминаю. Ты уже это, до Бендера дошел. Что тебе, шо тебе сделал плохого пан Бандера, покойный наш герой Украины? Ваш герой? Мой дед его мочил. А, -а, -а. Ты так, ты, так ты потом НКВДшников, чекистов, которые издевались над советским народом и над украинским в том числе? Бендера, не потомок советского Кто такой Бандера? Кто такой Бандера? Что нацист, он сделал плохого нацист, твоему деду? Нацист. Он, служил Гитлеру. Он пришел к твоему деду Бендера? Он служил Гитлеру. Все, этим Где закатил. его нашел твой дед? Пришел в его дом? Он служил Гитлеру. Кто-то мне это напоминает. Знаешь, почему мы Бандеру поддерживаем? Потому что Бандера Там не, не ходил никуда, не оккупировал, не бомбил никого. А вот бандеровцам приходили такие мрази, как ты. Понимаешь, как твой дед издевались мы над нашими людьми, репрессии, да, расстрелы украинского народа, гулаги. Для чего гулаг Сталин придумал 30, начало начала 30-х? Для чего они Бендерцев, это создали? Для это чего делаем. создали гулаг? Чтобы тысячи украинцев в нем держать, голодом нас морить, в гулаге засылать, да? Так что ты хочешь? Да. Вот и боролся Бендерцев, Бандера за то, кишутевич. чтобы ваш мрази не было на его земле. Чтобы его народ вот. украинский свободно жил без вас мразей. А теперь мы также боремся. Поэтому Бандера наш герой, а мы продолжатели вас... его дела. То, что начал мы Бандера, мы закончим. И мы вас утилизируем. Вы фашисты Будьте оккупанты. Вас никто Но не вас поддерживает. На вашей стороне, не, на нашей стороне весь мир, а против вас все. Как вы думаете со всеми бороться? Как? Да легко. Как? Легко. Расскажи. У нас самый большой э, ядерный потенциал. Англию утопим. Англия утопим. утопим. Легко. Англия на вас а заряда вообще... Заряда. Да? Вон Англия нам передала как раз вот сегодня новость. Передает ваши э, активы замороженные. Для Украины Пусть передает. Пусть передает. Ну, что передает. Англия вас не боится. Ваши замороженные активы она передает Украине. Великобритания. Да Она на эти активы После... помогает У и нас поддерживает много больше Украину. Мы ну... сейчас заморозим. Так почему вас никто активы? не поддерживает? Вы же правильное дело делаете, вы же спасаете. Почему вас никто не поддерживает? Объясни. А, нам запад, нам весь Запад враги. Враги? Запад а нужен. что ж Путин перетирает и ваша делегация с американцами перетирала уже раз пять, наверное. Часами. Так Америка сейчас и вам враги, вам перестали помощь поставлять? Нет, ничего. не перестали, все враги? хорошо, налажно. Уже Трамп тоже дает помощь лично от себя, от, от, от республиканской власти. Так что все, Трамп передумал. Помните заявление. Никуда не денется помощь, он, он будет себе. давать. Ну, хорошо, хорошо. Вместе с Америкой, значит, туда пойдете. Куда? А туда. На туда? тот свет. На тот свет. А вам что не живется в своей великой стране? Прекрасно. А мы вас разбомбим, мы будем жить спокойно без. А лаз. зачем вам бомбить украинцев? А чтобы вы нам не мешали. Так а смысл? Вы чтобы... же все равно будете рабами и ваш, ваша власть будет вас обворовывать, будете жить как рабы, без права а слова, того... без э, свободы а того... слова. А, а вы с того света так будете? В чем, в чем прикол? Будет если вы понимаете, если вы Украину разбомбите, вам закроют все границы, вы не сможете выехать, будете жить в изоляции, будете изгоями, как Северная Корея. Да ради бога. А Мы то есть вам наплевать, себе, но это и тебе и наплевать, себе. потому что ты дегенерат. Но есть же в России люди, которые... Слушай, а как же ваши эти олигархи, которые э, со, на своих личных самолетах в Ниццу разъезжают Прекрасно. по всем дорогим курортам, на своих наши самолетах? Олигархи, наши олигархи сейчас, вот Европа отказалась... Это а ты нет, дурачок! Нет. Дурачок, ничего ваши олигархи не отказались, а, абсолютно не отказались, и не собирают отказаться, а вам втирают вот эту хрень, а ты тут тоже пытаешься кому-то навтирать. Ну ладно, сидите Никто сюда, не сидите будет сюда, ничего сюда. бомбить, вы, дураки, вы просто дохнете просто так, ни за что, и убиваете украинцев а, зазря, а очень пожалеете идею, об этом. за розовые трусики? А ваши жены, что? А жены без трусов ходят, что ли? Твоя жена без трусов ходит, у нее нет розовых трусов. У нее все Вы в О, одного... моя <с... единая с>... любимая пожалуйста. тема. Слушай, ты знаешь историю? Сергей Журнов, бывший, бывший ГБшник, рассказал: Да мы и так это знали, что Путин с медведем сладкая парочка, Твикс Твикс. На конспиративной квартирке встречались, когда в Москве учились. Отлично, да. и там стояли. Они Женти! Они Женти! А там ты там даже не знал! Жириновский кто был? Этот СБУ Володин, Питер да -да -да. госдурки Володин, кто? СБУ поставил там камеры. И да у вас, у вас цела? пол России, пол вашей армии, у вас замначальника МЧС за повышение в должности делает минет свой директор, ну, своему начальнику. У меня Молодец. видео, а смесь, у меня видео есть. Камеры, стояла, да? Полковник этот распространял, Шебаков или как, Шебякин или как он. Да, да, да. Он да вас рядом полковник стоял полковник российский. Стоял рядом. Полковник Шестер, российский. Не, держал, да. Шендаков. Полковник Шендаков, Шендаков по-моему. Он отлично, распространял отлично. видео о том, как у вас на России не процветает вот это, как вы говорите, голубизно. Мы видели. Мы молодцы. Мы видели. Вы молодцы. Мы видели. Мы видели. Мы видели. Мы Фашисты, короче, ладно, не буду ассортимент. Удачи астротом. вам в движении в Европу Сами, в сами друг другу там сяхали, но зато они боятся э, гей-Европы. Слушай, Удачи во всем вам мире, во всем мире, 5% в каждой стране, 5% они, такие люди есть. И ваш Удачи Путин лично говорил, спасибо, спасибо. Удачи в движении Ваш в Путин День говорил в лично сам, что награждает таких людей, дает им ордена. Понимаешь, наши дроны зафиксировали, как ваши армии, как в армии ваши военные, тоже занимаются вот этим прям не могут бед, бедные вытерпеть. <сёк> Жены там ждут, а они друг друга удовлетворяют, а ты тут рассказываешь. Розовые трусы. Боже мой, какие вы дураки? Нет, ты, наверное, не дурак. Ты тут на работе, я так понимаю, отрабатываешь свои огромные. Заработал на пончик? Нет, тебе не заплатят. Плохо работал. А спасибо, спасибо, спасибо. Всего вам хорошего, там, Спасибо. В а я в вам не желаю всего хорошего. Я желаю вам только всего плохого, чтобы вы заплатили за все, за все, вы что все так... за все, что вы принесли украинцам. Пусть это вам все вернется. Вот это хорошее, которое вы нам делаете, и желаете. Пусть это давайте, вам все давайте. вернется, что вы нам давайте. желаете. Пусть вам и вернется все. Я вам желаю всего Альведар, доброго.